Пальцы. Их на самом начальном уровне 5 штук. Потом они усложняются, делаются еще разные вариации. Но вот у нас 5 болелов известно на пальцы, они, в общем-то известно. Сейчас я их покажу с некоторыми модификациями. Первое. Когда мы захватываем пальцы, когда мы берем 4 пальца, сделать человеку достаточно тяжело. Ну, у кого, конечно, какие руки, но в принципе вот я... очень тяжело. четыре пальца, лучше всего сделать вот так. Сместить палец в сторону. И работать на три. Хотя, вроде как, бы как все нормально. Чтобы мы ни делали. Как мы работаем? Первое. Мы работаем не за счет силы рук, а за счет использования веса тела. Второе. Когда мы воздействуем на пальцы первым движением юбиатоши сверху вниз. Если человек резко сядет на колено, бум, взлетит, да? боль у него уйдет. То есть мне нужно будет опять давить, чтобы создать. Мне нужно создать точку опоры вот здесь. Если я точку опоры создам, ему будет больно. Как его можно создать? Вариант первый, самый простой. Упор в бедро. Вариант второй. Отсюда. Вариант третий. Расслабленная рука. Вот это воздействие. Это очень тяжелая травма. Однольную путь грудь. Сверху вниз. То есть любой упор... Усиливает болевое воздействие. Первый. Второй момент, который нужно помнить. Мы не должны стоять перед ним, так чтобы он не треснул в пах. Если сделать прием так, можно ли так выбить пальчик? Ну можно, но скорее вам выбить что-нибудь другое. Поэтому нужно стоять боком, давая ему возможность упасть. Юби концессу. Из этой техники можно перейти на кучу других технических там, На катахимере, на каташи. Целую кучу вариаций можно провести. Но сейчас нам нужно только юбить, то есть болевое воздействие на пальцы руку, выставляем ногу вперед, чуть-чуть тянем руку на себя, чтобы иметь возможность вести его уже и в Создали упор от болевого воздействия. Отсюда он нас ударить не может, ему неудобно, а мы можем носить ему удары четко в височную пользу, затылок, куда угодно. И убьет тоже. Хорошо,